Безмолвие мирта и мела, и мальвы в травах ковровых. Она левкой вышивает на желтой ткани покрова. Кружится свет семиперый под серой сетью лампы. Собор, как медведь цыганский, ворчит, поднимая лапы. А шьет она так красиво, склоняясь над иглой в экстазе. Всю ткань бы она покрыла цветами своих фантазий. Какие банты магнолий в росинках блесток стеклянных. Как лег на складке покрова узор луны и шафрана. 5 апельсинов с кухни дохнули прохладою винной. 5 сладостных ран Христовых из Альмерийской долины. В ее зрачках раздвоившись, куда-то всадник проехал. Тугую грудь колыхнула последним отзвуком эха. И от далеких нагорий с дымной мглой по ущельям сжалось цыганское сердце, полное медом и хмелем. О, как равнина крутая сотню солнца блистала! О, как сознание туманя вздыбились реки и скалы! Но снова цветы на ткани, и свет предвечерья кроткий. В шахматы с ветром играет возле оконной решетки.